Приветствую, дорогая церковь. Я действительно рад быть здесь, и для меня это большой вызов в первую очередь, и также большая ответственность находиться здесь, говорить перед вами, делиться словом. Поэтому перед тем, как начать, хочу коротко помолиться, чтобы Бог вел меня и также работал в сердцах людей. Дорогой Отец, спасибо Тебе за этот воскресный день, за то, что мы можем все собраться здесь, быть в Твоем присутствии, находиться в Твоем присутствии, в Твоей любви, Господь. И я прошу просто, говори через меня, используй меня как Твой сосуд, Господь. И назидай других людей, изменяй сердца, Господь, изменяй мышление, Господь. Я верю, что сегодня день, Господь, когда действительно Ты работаешь, мы ощущаем Твое присутствие, Господь, Ты здесь, и да, благослови все это время. Аминь. Опять же, я уже пару раз говорил слово в среду, и также на молодежных служениях. И такая важная фраза, которую я все время говорю, что все слово, которым я делюсь, я в основном его либо когда-то пережил, либо переживаю. И то слово, которым я буду делиться сегодня с вами, это слово, которое, можно сказать, я совсем недавно пережил, которое открыл для себя, принял для себя, для своей жизни. И сегодня мое слово будет строиться на истории о двух женщинах, которые, я думаю, все знают. Это Мария и Марфа. И также постараюсь показать больше их в перспективе и рассказать, и в целом поделиться мыслями, которые у меня появились на этот счет. Не знаю, как у вас, но сейчас вот именно в моем периоде жизни очень много суеты, очень много переживаний, как успеть то, как успеть это. И когда я вот готовил слово, для меня это было 100% обличение и также назидание, потому что все, что не обличает, оно назидает. Да, и вот эта суета, она начала постепенно проникать во все сферы моей жизни, и это также сказалось на личных отношениях с Богом. И вот как раз именно эта тема, она немножко вернула меня обратно, не немножко, а вернула меня обратно в строй, и сегодня я буду этим делиться. История Марфы и Марии о том, как Иисус пришел в их дом. От Луки 10 глава, с 38 по 42 стих. Мы прочитаем и потом будем идти по пунктам. В продолжении пути их пришел он в одно селение, Иисус. Здесь женщина именем Марфа приняла его в дом свой. У нее была сестра именем Мария, которая села у ног Иисуса и слушала слова его. Марфа же заботилась о большом угощении и, подойдя, сказала: «Господи, или тебе нужды нет, что сестра моя одну меня оставила служить? Скажи ей, чтобы помогла мне». Иисус же сказал ей в ответ: «Марфа, Марфа, ты заботишься и суетишься о многом, а одно только нужно. Мария же избрала благую часть, которая не отнимется у нее». Вот эта история, прообраз этих двух женщин, очень часто воспринимается как святая духовная Мария и Марфа, которая все время суетится, которая занята не тем, чем нужно. Но если посмотреть немного с другой стороны, Марфа является той, кто вообще пригласил Иисуса в дом. То есть изначально нельзя сказать, что Марфа вообще заботилась о другом. Она действительно хотела, чтобы Иисус находился в ее доме, она хотела находиться в его присутствии. Но были вещи, которые отвлекали ее от истинного предназначения, того, что Иисус хотел дать ей. И также мы можем обратить внимание на стих, где говорится о том, что Марфа заботилась о большом угощении. То есть Иисус, скорее всего, не пришел один к ней в дом. По-любому там были либо ученики, либо еще кто-то. И нужно иметь определенного склада сердца, чтобы пригласить в дом много людей, еще и при этом, как я говорил, сделать не только бутерброды с чаем, но действительно нормально накормить. И это показывает нам то, что Марфа
хотела находиться в присутствии Иисуса, и также у нее было сердце служителя. Дальше мы переходим к Марии. И вообще, читая эту историю, у меня лично иногда бывали такие моменты, когда я думал, почему так несправедливо? Марфа же так старается для Иисуса. Она же вот все делает, чтобы ему было приятно, а Мария сидит, ничего не делает, просто слушает и пользуется тем, что, пользуется тем, что говорит Иисус. Но, опять же, главный акцент стоит на том, что это не просто гость, не просто какой-то родственник, не просто хороший друг, который пришел, и ты его долго ждал. Это Иисус. И с чего я хочу начать? С того, что Мария, она изначально уже видела Иисуса немного по-другому, чем Марфа. То есть она уже в нем развидела то, что не увидела Марфа. И она изначально уже хотела что-то получить от Иисуса. И также я считаю, что очень важный в этой истории момент, что Мария вот среди всего праздника, среди всего застолья, она выбрала именно Иисуса, она поставила его акцентом того вечера, того времени. И я верю, что это бывает сложно, когда у тебя очень много дел, очень много суеты, очень много всяких планов, дел, которые надо решить, какие-то задачи, когда нам иногда кажется, что они невыполнимы. И мы ставим весь свой акцент на них, хотя порой в нашем доме находится Иисус, который готов взять на себя эти задачи. И вот Мария, она поставила акцент на Иисусе. И история вторая, с которой я хочу соединить вот эту первую, это история о воскрешении Лазаря. От Иоанна, 10 глава, 11 глава. От Иоанна, 11 глава. Да. Начнем с того, что Иисус узнает, что Лазарь умирает. Он сначала говорит ученикам, что Лазарь уснул, они его не понимают, зачем идти, если он спит. Дальше он говорит, что он умер. И в 15 стихе он также говорит, что «И радуюсь за вас, что меня не было там, дабы вы уверовали, но пойдем к Нему». То есть также для того, чтобы ученики уверовали, он пошел туда с запозданием. И дальше я хочу опять взять Марфу и Марию. То есть мы ставим акцент на поведении Марфы и Марии. Первое – это Марфа. 17 стиха Иисус, придя, нашел, что он уже 4 дня в гробу, то есть Лазарь. Вифания же была близ Иерусалима, в стадиях 15. И многие из иудеев пришли к Марфе и Марии утешать их в печали, а братья их. Марфа, услышав, что идет Иисус, пошла навстречу Ему. Мария же сидела дома. Первое действие. Марфа выходит навстречу Иисусу. Это первый ее шаг к Нему. Что происходит дальше? Они встречаются, и Марфа ему говорит: «Господи, если бы Ты был здесь, не умер бы брат мой. Но теперь я знаю, что чего Ты попросишь у Бога, даст Тебе». Мы видим, что в ее обращении к Иисусу есть определенные нотки упрека. То есть она не просто говорит о том, что уже с разочарованием и каким-то... То есть она не отдала Иисусу эту проблему. Она говорит: вот если бы Ты был здесь, то Лазарь, мой брат, был бы жив. И потом она уже говорит, что она верит, что чего Иисус не попросит у Бога, тот даст, тот исполнит. Мы видим, что Марфа, она изначально не верит в то, что Иисус может что-то сделать, но потом она говорит, что она верит, что Бог сделает то, что попросит Иисус. И дальше Иисус ей говорит то, что она хотела услышать, казалось бы. «Воскреснет брат твой». Следующее, что говорит Марфа. «Знаю, что воскреснет в воскресенье, в последний день». Первая фраза. Она говорит, что она верит, что все, что он попросит у Бога, он даст, исполнит. Дальше Иисус ей говорит то, что она хочет услышать, что Лазарь воскреснет, и она опять ему не верит. И она говорит, что да, он воскреснет в последний день. И тут ее вера заканчивается.
Следующее, что говорит ей Иисус. Иисус сказал ей: «Я есть воскресение и жизнь. Верующий в Меня, если умрет, оживет. И всякий живущий и верующий в Меня не умрет вовек. Веришь ли сему?» То есть он опять ставит ее веру под сомнение, задает у него вопрос: «Веришь ли ты?» На что она ему уже говорит: «Так, Господи, я верую, что Ты Христос, Сын Божий, грядущий в мир». Этот момент заканчивается на том, что Марфа говорит, что она верит в то, что Иисус воскресит Лазаря. Теперь мы посмотрим на Марию. С 31 стиха, важно понимать, что фраза, которая скажет Мария, она точно такая же, как и то, что сказала Марфа. Иудеи, которые были с нею в доме и утешали ее, видя, что Мария поспешно встала и вышла, пошли за нею, полагая, что она пошла на гроб плакать там. Мария же, придя туда, где был Иисус, и увидев Его, пала к ногам Его и сказала Ему: «Господи, если бы Ты был здесь, не умер бы брат мой». Казалось бы, абсолютно те же слова. Но почему Иисус не реагирует так же на слова Марии, так же, как и на Марфы? Хочется сразу отметить момент, что Мария уже изначально приходит со смирением к Иисусу. Она падает к Его ногам, и это уже не является упреком Иисусу, почему ты ушел, почему тебя не было, когда мы нуждались в тебе. Это уже является смирением, и, по сути, она дала свою ситуацию Иисусу, и она уже изначально верила, что только Он единственный, кто может помочь ей в этой ситуации. И тут мы проводим параллель между Марфой и Марией. В чем их разница? Одна приходит к Иисусу и с таким упреком говорит, что почему тебя здесь не было, и потом сомневается, хотя Иисус ей говорит, что Он воскреснет. А Мария приходит к Иисусу, падает перед Ним в смирении, и при этом Он даже не сказал ей, что Лазарь воскреснет. То есть отношения совершенно разные, потому что разный уровень понимания Иисуса у Марфы и у Марии. Соединяя две эти истории, мы можем провести некую параллель, где мы видим, что Марфа, женщина, которая находилась в суете, когда Иисус был рядом, когда у нее был шанс непосредственно от Него услышать то, что возможно, поменяло бы ее жизнь. Возможно, это было то, что услышала Мария, и впоследствии она это использовала в своей жизни вот в этот момент. Возможно, это было то, что укрепило ее в вере вот в тот момент, когда наступило какое-то большое горе в ее жизни, какой-то кризисный момент, когда умер ее брат. И Мария и Марфа. Мария избрала для себя в тот момент Иисуса центром своей жизни, той ситуации. И мы также дальше видим, что в 10 главе от Луки, последний стих, Иисус говорит: «А Мария же избрала благую часть, которая не отнимется у нее». Мы можем видеть, что та часть, вот эта, она выбрала Иисуса, выбрала Его центром, фокусом, и в дальнейшем, когда наступают какие-то кризисные моменты, вот знаете, как губка, она наполнена водой, если ты ее сжимаешь, все, что внутри, оно выходит. Если в тебе было неверие, когда у тебя все хорошо, тебе не в чем сомневаться. Когда все классно в жизни, когда ты в хорошем настроении, когда все вокруг здоровы, твоя вера, она не поддается сомнениям, потому что ничто ее не испытывает. А когда приходит испытание в твою жизнь, губка выжимается, и все, что внутри тебя, оно выходит наружу. Если твоя вера, твое основание, твой фокус, он на Иисусе, то и, соответственно, результат, реакция твоя на какие-то трудности, она будет соответствующей. И это лично для меня было своего рода обличением. Я очень благодарен за это Богу. И подводя такой итог, параллель между этими двумя историями. Марфа, девушка, у нее было сердце служителя, да? Она приняла Иисуса, она служила Ему, но при этом
она все равно какие-то вещи ставила выше, чем личное общение с Ним. И в дальнейшем мы видим, что ее вера, она не была настолько сильной, не была настолько крепкой, когда пришли испытания. Потому что даже когда уже Иисус вот стоит готовый воскресить Лазаря, и Он говорит: отвалите камень, и она говорит: не надо, он уже там 4 дня лежит. Зачем? Хотя Иисус ей спросил у нее: ты веришь? И она говорит: да, я верю. И вот этот момент, что когда ты ставишь свой фокус на Иисуса, в моменты, когда приходят действительно серьезные испытания твоей жизни, то, что тебя напитывает, то, что внутри тебя, оно выходит наружу. Если ты был верен Богу, если твой фокус был на правильном месте, то, соответственно, и твоя реакция будет правильная. Также момент, который я бы хотел отметить в этой истории, что не хочется выставить Марфу как женщину, которая суетливая, которая ни во что не верит, которая из-за этого недостойна чего-то. Да, та же Марфа, которая, да, она суетилась, когда она могла выбрать Иисуса. Да, она сомневалась, когда Иисус ей уже конкретно сказал: вот я его воскрешаю, и когда уже сказал отвалить камень, она все равно сомневалась. Но даже для нее, даже для ее маленькой веры был ответ от Иисуса. И тоже то, что я сегодня на первом служении сказал, я ехал, и я думаю: а что если, Иисус ради Марфы это вообще все сделал? Понятно, что там написано, что Иисус говорит, что чтобы ученики уверовали. Но что если конкретно для Марфы это было тоже необходимо? Я верю, что вот Иисус, Он работает с каждым человеком отдельно, каждому Он приходит лично и в его ситуации, в его нужде и в нужное время. И история про Марфу — это не история про женщину, которая была неверующая и сомневавшаяся во всем. Это история про также надежду, что если ты в каком-то ситуации, в подавленном состоянии, в состоянии, когда у тебя вокруг столько дел, тебе кажется, как все успеть, вот я там меньше читаю, меньше молюсь, меньше служу. Всегда есть выход, и Бог, Он не стоит в стороне, Он не ждет, пока ты там разобьешься об стенку и сделаешь что-то, но Он действительно вмешивается в ситуацию жизни, и Он там, где у нас не хватает сил, Он нас вытаскивает оттуда. Я верю, что воскрешение Лазаря — это было не только для всех, но для Марфы конкретно это было поднятием ее веры, становлением ее как личности, как христианина, как христианки. И да, это мои мысли. И последний стих, который я бы хотел, чтобы, возможно, вы задумались, лично он меня заставляет постоянно задумываться. Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей навредит? Стих, который меня все время останавливает, когда ты думаешь: вот сейчас работать 24/7, учиться, никуда не ходить, только вот заниматься этими делами, и ты понимаешь, что вот этот стих, он останавливает, и понимаешь, что не это самое главное в жизни. И да, поэтому, подводя итоги, первое, когда наш фокус на Иисусе, когда Он четкий, не сбивающийся, наша реакция в тяжелой ситуации жизни, она, естественно, мы все люди, мы все ошибаемся, мы все ломаемся, но с Иисусом все эти ситуации проходят намного легче. Второе, всегда есть надежда. Если вы находитесь в ситуации, когда вы, возможно, давно не общались с Богом или не было личных отношений с Ним, это не значит, что вы больше не можете туда вернуться. Это не значит, что вы потеряны навсегда и все, для вас все закрыто. Нет, это надежда. Библия полна надежды, реально. И это мои мысли на сегодня. Спасибо. Аминь. Приветствую вас, дорогая церковь. Рада быть сегодня здесь, видеть каждого из вас. И да, благодарна также за возможность поделиться своими мыслями, своим словом, откровением. Я буду красивым дополнением или продолжением к слову Давида. Я выбрала такую тему, как «Мир в сердце».
то, что я переживаю тоже в последнее время. И да, возможно, для кого-то все, что я буду говорить, будет звучать банально и все самой, но, честно говоря, мне постоянно нужно напоминать себе о том, насколько это важно, что ощущать мир в своем сердце и понимать, что у других людей тоже есть мир на сердце. Важно помнить о оружиях для битвы, когда враг нападает и отбирает этот мир и покой на сердце. Мне кажется, это то, что нужно держать у себя в голове. Вот. И еще с начала пандемии Господь положил мне на сердце молиться за мир в сердцах людей, потому что так столько всего было, столько тревог было из-за определенных ситуаций, из-за болезней вокруг нас. И люди в мире реально жили в страхе, они переживали, они не понимали, что им делать, как правильно поступать. И из-за этого многие потеряли мир, потеряли покой на сердце. И вообще, да, каждый из нас в жизни переживает разные ситуации, на каждый период возраста они свои. Общаясь с подростками, с молодежью и постарше, я понимаю, что все что-то переживают, и часто мы погружаемся в жизнь или в определенные трудности, испытания, которые мы проходимся. Стараемся все решить сами иногда, и в каких-то ситуациях, как нам кажется, нам даже это удается, но зачастую по итогу мы теряем мир в сердце, мы ощущаем опустошенность, депрессию, потерю себя. Мы часто забываем попросить у Бога помощи, или же мы просим так, как будто мы даже и не верим, что Господь может что-то изменить в ситуациях. Забываем, что Богу важно и Ему интересно участвовать во всех мелочах нашей жизни, что Ему не все равно на наши переживания, на наши мысли. И да, забываем, насколько влияет на нашу жизнь, наше личное состояние, наше общение с Богом. Поэтому я верю, что если кто-то сегодня ощущает депрессию, мир внутри, не мир, а наоборот, тревогу, пустоту внутри себя, если ты ощущаешь, что дьявол так много радости, так много счастья отобрал у тебя в последнее время, то я провозглашаю, что сегодня день возврата от Бога для тебя. Сегодня к тебе вернется мир, к тебе вернется счастье, ты будешь ощущать в полноте любовь Божью в своем сердце. Я в это искренне верю. Вот. Как же бороться за свой мир в сердце? 3 пункта, которые я выделила лично для себя и понимаю, что реально это настолько работает, что это реально те оружия, которые можно использовать, как только враг начинает нападать на меня. И первое — это молитва. Мне очень нравится принцип «первым делом к Богу», когда как только что-то происходит, наша первая реакция — это сразу обратиться к Богу. Когда ты не пытаешься разобраться сам и решить, но ты сразу приходишь к Богу в молитве и просишь мудрости у Господа в решении. И я вижу, как изменяется мое состояние, мой ход жизни, как только я отдаю все тревоги к Богу. Как только я говорю, что все, я отдаю все эти проблемы, все эти тревоги, мысли, которые постоянно тревожат меня, я отдаю Тебе, я понимаю, что Он дает мне свободу и мир на сердце. И да, нужно часто себе напоминать, что Бог с нами даже тогда, когда нам очень тяжело и больно, Он все равно остается рядом с нами. И помнить, что у Бога все под контролем. Если мы в молитве разрешаем действовать Божьей воле в нашей жизни, если мы доверяем все в руки Бога, то мы должны помнить, что у Него все под контролем, все идет так, как должно быть. Господь все обращает во благо для нас. И мне очень нравится этот стих, Матфея, 6 глава, 34 стих. «Поэтому не тревожьтесь о завтрашнем дне. Завтрашний день сам побеспокоится о себе. Для каждого дня достаточно своих тревог». Второй пункт — это Библия. Я вообще вижу, как изменилась моя жизнь за прошедший год, когда я читала план Библии за год. И в этом году я читаю план Библии за год, и даже некоторые девочки из церкви читают его вместе со мной, потому что я реально вижу, как это работает в моей жизни, когда ты духовно постоянно назидаешься, когда ты читаешь Слово Божье, ты понимаешь, что ты сближаешься с Богом, ты начинаешь понимать больше, находишь много примеров. Это классно. И классный пример, да, из Библии — это Давид. Давид, который научился призывать Господа во всех кризисах своей жизни. Всякий раз он бежал в свою тайную комнату и изливал все свои страхи перед Господом.
2 Царство, 22 глава, 7 стих пишется. «Но в тесноте моей я призвал Господа, и к Богу моему воззвал, и Он услышал из чертога своего голос мой, и вопль мой дошел до слуха его». И 18 стих заканчивает: «И избавил меня». Позднее, когда в жизни Давида разразилась страшная буря, он был готов к встрече с ней. В его сердце уже была вложена песня, которую он повторял каждый раз, когда ему становилось плохо, тяжело, в дни неуверенности. И она звучала так. 2 Царство, 22 глава, со 2 по 4 стих. «Господь, твердыня моя, и крепость моя, и избавитель мой, Бог мой, скала моя, на Него я уповаю, щит мой, рог спасения моего, ограждение мое и убежище мое. Спаситель мой, от бед Ты избавил меня, призову Господа достопоклоняемого, и от врагов моих спасусь». Да, также и нам нужно быть готовым к битвам, нужно знать, как правильно реагировать на ситуации, на проблемы, на плохое, грустное состояние. Нужно знать, что нам делать, чтобы не позволить дьяволу снова и снова отбирать наше счастье, наш мир, любовь, которую дает нам Господь. И несколько недель назад, когда внутри у меня тоже не было покоя, я просила Господа хоть какие-то слова дать мне. И да, я хочу поделиться этим. Они звучат так. «Глаза, смотрящие на тебя, не впадут в уныние, уста, говорящие с тобой, возликуют и возрадуются, потому что Ты, Господь Бог Всемогущий». И каждый раз, теперь как Давид, когда на меня нападает плохое состояние, когда мне становится грустно, я использую это как оружие. Я просто повторяю себе: «Глаза, смотрящие на тебя, не впадут в уныние, уста, говорящие с тобой, возликуют и возрадуются, потому что Ты, Господь Бог Всемогущий». Всемогущий Бог, когда я уже ничего не могу сделать, Он может все. И также слова Давида можно использовать как оружие. Все, что он пишет там, что он спаситель, что он убежище мое, он твердыня моя, крепость моя, от врагов моих спасет меня. И да, мне нравится этот пример, когда ты что-то нехорошее убираешь из своего сердца, из своего разума, какие-то плохие мысли, или когда ты постоянно думаешь о какой-то определенной ситуации, и тебе уже накручиваются мысли, ты стараешься убрать это все нехорошее, и это пустое место в сердце и в голове нужно заполнить чем-то хорошим. И как раз вот такие слова, такие стихи можно брать себе просто как оружие, да, чтобы хорошее наполняло наше сердце. И возвращаясь к Давиду, да, Давид познал, что такое буря, врывающаяся в жизнь. То была буря, несущая множество бед, принося в жизнь множество нечестивых людей. Когда 6 стих 22 главы пишет: «Цепи ада облегли его, и сети смерти опутали его». Но ничто из всего этого не тревожило Давида. Его упование на Бога было утвержденным и непоколебимым благодаря ежедневному общению с Господом. И Давид успокаивал душу свою Божьим Словом. Поэтому будем, как Давид, приносить все свои тревоги к Богу, все до последнего, до всей мелочи, все, что нас тревожит, отдавать все в руки Бога. И переходя к последнему, 3 пункту, который я выделила, это прославление. Я часто говорю себе одну фразу, которую когда-то услышала на молодежной конференции. Она звучит так: «Когда мы прославляем Бога, депрессия уходит, и мир приходит». И каждый раз, когда мне становится сложно, и мне не хочется петь, не хочется славить Бога, у меня грустное состояние, плохое настроение, я повторяю их себе: когда мы прославляем Бога, депрессия уходит, мир приходит. И я понимаю, что когда такое состояние, когда не хочется идти в церковь, не хочется включить служение дома, дьявол реально атакует, потому что именно во время прославления Господь по-особенному касается наших сердец, Он по-особенному изменяет, приносит ответы, Он исцеляет. И да, это время нельзя упускать, его нужно в нем быть. И да, и тут не важно, какие песни в церкви выбрали, группа прославления. Ты просто хвалишь, ты просто молишься, ты в молитве все отдаешь Богу и получаешь свободу. И депрессия уходит, и мир приходит. И да, и Господь также мне давал очень много песен в эту тему. Когда мне было сложно, я понимала, что я так могу отпустить все. И когда я пою эти песни, я понимаю, что я хвалю Бога и понимаю, да, все, я отдаю все в руки Божьи.
И как классно понимать вообще, что нашу внутреннюю пустоту заполняет Бог. И нам больше не о чем переживать, нас больше не должно ничего тревожить. Потому что, да, люди в мире пытаются заполнить внутреннюю пустоту различным грехом, плохими делами. Но мы имеем особенную привилегию ощущать в полноте любовь Бога, не ощущать никакое одиночество, депрессию, но дышать легко. И я часто ассоциирую это с цветами, которые раскрываются в моих легких. И я даже приготовила картинку. Да, когда ты глубоко вдыхаешь и понимаешь, что тебе легко, тебе свободно на душе. И это как цветы, которые Господь раскрывает внутри меня. И да, что интересно, что этот момент может быть даже в самый разгар твоей проблемы, в самый разгар, когда тебе кажется, ужас, это был самый ужасный день в моей жизни, но ты приходишь, ты молишься, ты вдыхаешь, ты понимаешь, что просто как цветы в легких они раскрываются, как узлы, которые так туго завязаны, они мгновенно распускаются, благодаря Господу. И да, закончу свои мысли на Псалме 61, 9 стих. «Надейтесь на Него во всякое время, изливайте пред Ним сердце ваше, Бог нам прибежище». И да, группа прославления может пройти. Буквально неделю назад я написала еще одну песню в эту же тему. Вот, и мы хотим ее исполнить. И я верю, что это будет время, когда каждый из нас в молитве просто отдаст все в руки Божьи, просто отпустит все проблемы, наконец-то в молитве все реально до последнего отдаст Богу. И еще раз, когда мы поклоняемся Богу, мир приходит, депрессия уходит.